Ты такая же оптимистичная, как Кэтрин. Фигура. Франко Кулочи. Наша Катя такая же красивая, как Катрин. Катюша, поздравляю тебя с днем рождения. Желаю тебе всего самого наилучшего, чтобы все твои мечты и желания исполнялись, чтобы Андрюша всегда тебя слушался и радовал, а муж понимал и поддерживал. Чтобы в твоей семье все было хорошо и замечательно, потому что ты отличный человек, и ты достойна всего самого-самого лучшего. Спасибо тебе за все. Катюша, поздравляю тебя с днем рождения. Желаю счастья, любви, удачи, здоровья, успехов. Чтобы Андрюша тебя всегда радовал. И чтобы ты обязательно поехала в Аргентину и встретилась с Катрин. С днем рождения. Катюша, поздравляю тебя с днем твоего рождения. Желаю тебе всего самого хорошего. Добра, счастья, улыбок, здоровья крепкого. И, конечно же, чтобы тебя твой Андрюшка только радовал. Любви, взаимопонимания, семейного благополучия. Будь счастлива, Катюша. С днем рождения. Дорогая Катюша, поздравляю тебя с твоим днем рождения и желаю тебе всего самого наилучшего. Желаю тебе счастья, здоровья. Ну и так далее, но это все банально. Я бы хотела сказать, что в твоей жизни всегда был успех. Чтобы был успех не только в материальном каком-то плане, но в душевном, духовном, чтобы ты во всем преуспевала, что бы ты ни делала, чтобы ты никогда не опускала руки, какие бы ни были обстоятельства. И чтобы ты встретилась с Кэтрин. С днем рождения! Катюша, с днем рождения! Поздравляем! Желаем всего самого хорошего, семейного благополучия, чтобы Андрюшка только радовал и всего самого хорошего. Катя, поздравляю тебя с днем рождения. Родилась в такой чудесный день, 8 марта. Я хочу пожелать прекрасного настроения, замечательных друзей, незабываемых путешествий, крепкого здоровья, всего самого наилучшего, семейного благополучия и исполнения желаний. Я знаю, что одно из твоих желаний – это побывать в Аргентине и увидеть Катрин. Так вот, я надеюсь, что это желание скоро осуществится. С днем рождения! Будь счастлива!